Так, все. Меня вроде нормально видно. Вот насобирали мы немножечко этих шишечек. Да, я немножко хочу сделать. Вот банку приготовила. Я ее промыла хорошо. Теперь в эту банку мы перекладываем шишечки. Видно будет? Вот так. Кстати, шишечки я тоже помыла. От пыли уличной, от букашек, от таракашек. Так, вот я переложила в баночку. Получилось вот столько. И теперь там, по идее, рецепт какой-то есть. Я знаю, что там на литр этих шишек там нужно столько-то, столько-то сахара. Я так на глаз их засыплю. Вот. Да, достаточно будет. Вот, я их засыпала сахаром и убираю в темное место. И все, и пусть они у меня стоят и дают сок. Когда они дадут сок, я не помню, по-моему, месяц, что ли, они должны стоять. Или не месяц, а когда вот этот сок уже станет такой коричневатого, светло-коричневого цвета. Все, потом их процеживаешь в другую баночку и при кашле очень хорошо помогает. Так как мой ребеночек постоянно болеет, постоянно кашляет, то это первое средство вообще, которое очень хорошо помогает. Так что тоже пробуйте сейчас, пока эти шишки везде и всюду растут. Набирайте и готовьте сироп. Очень полезный.